Всем привет, ребят! С вами я, Милена, и вы на канале Funny New. И сегодня, как я говорила уже, я лечу на море. Правда, я сейчас, как видите, дома, но в скором времени, я уже сегодня в 5 часов, я уже поеду в аэропорт. И, кстати, ребят, не забывайте подписываться, ставить пальчики вверх и не забывайте писать в комментариях, на каком море я еду. Ну вот, ребят, для меня это будет часика 3 я поеду, а для вас это всего лишь секунда. Ну вот, ребята, я уже, как видите, я в аэропорту. Аэропорт такой большой очень. Вон. Вот, ребят, я не буду, конечно же, показывать, как я сажусь в самолет. Вот это все, я вам уже говорила это вчера. Ир, Маша, привет. Ну, что-то сидеть и сидеть. Уже хочу уйти, просто лететь и отдыхать. Давай зайдем к этому, посмотрим. Привет, привет. Сейчас. Ну вот, ребят, вы были на моем канале, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал и всем пока-пока, до завтра.